что мне говорили, но я делал много вещей, не понимая, и продолжаю эти вещи делать, да, о чем говорит Писание, не понимая разума. да, когда мне говорили, пиши нужды, там, молись, то, то о чем нужно, и Бог, в силе покрыть твои нужды, какой силой, как это происходит, сверхъестественно, Бог чудный знаете, для, для Бога естественно быть для нас сверхъестественным, вы знаете, это естество Бога. Естество, это его природа. Он отец. Он отец, любящий своих детей. И знаете, я помню и хочу посвидетельствовать. Я писал на бумажечке, прежде всего, как человек когда-то зависимый, да, и переживавший определенные трудности, желание грешить, потому что плоть она всегда желание. Похоти, кайфа и тому подобное. Да, курить. Еще что-то. И я писал, Бог, укрепи меня, Бог, дай свободу. Я начал это писать на бумагу, бросали в жертвенник Потом в дальнейшие мои нужды они по другие были. Я писал, Бог, восстанови мою семью. Я не понимал, как это будет. Я не понимал, как мы будем жить с Саней, как мы будем жить с Соней. Но я писал, я писал это. Знаете, Бог, на сегодняшний день я сегодня анализирую, на сегодняшний день большая часть нужд. Моих восполнены. Большая часть нужд, которые я писал и бросал сюда, они восполнены. Знаете, но какие-то нужды мы не видим, да? Как на что-то мы не видим ответы. Но это не повод, не повод не просить у Бога. Это не повод не верить. Я я откровение такое получил. Знаете? Нет, ни одного повода во вселенной, чтобы я не молился. Ну кто мне докажет обратно, что я не должен этого делать, или я не должен верить, или я не должен не просить у Бога? Нету повода. И знаете, апостол Иаков в Священном Писании пишет такие слова. Желаете и не имеете. Бывает так, да? Желаешь что-то, а не получаешь. Желаете и не имеете. Убиваете и завидуете, и не можете достигнуть. Припираетесь и враждуете и не имеете, потому что не просите. Потому что не просите. Много людей, верующих, заблуждаются, думая, да Бог же и так знает мои нужды. Да понятно, что Он знает мои нужды. Но ты когда приходишь в магазин, ты не смотришь на продавца молча. Ну, ты же знаешь, почему я к тебе пришел. Скажи, что тебе надо? Конкретика. Конкретика. Скажи конкретно, что тебе надо Какую буханку хлеба э, что, Какую бутылку воды Мы же приходим с конкретикой в магазин Отец, понятно, он видит тебя Но тебе нужно ли это? Нужна ли тебе свобода? Нужна ли тебе э, семья восстановлена? Нужно ли тебе исцеление? Или ты сидишь, ложа руки И думаешь, что Бог сам тебе вероломно Заставит что-то в жизни изменить Желаете и не имеете Потому что не просите Просите и не получаете, потому что просите не на добро, а чтобы употребить для вожделений ваших. Аминь. Аминь. Вы знаете, что Аминь. просить нужно. Нужно просить у Отца, чтобы дать Богу платформу проявить свою силу. Аминь. Аминь. Дать Богу платформу. Как же Бог проявится в моей жизни, если я не даю запрос? Если у меня нету жажды, если я не прошу Его ничего? А сижу, сложа руки. Как же Бог проявится в моей жизни? Как же я начну его видеть в своей жизни? Как я начну видеть и прославлять Бога за отвеченные молитвы? Если я молчу. Аминь, церковь. Не стесняйтесь, спешите, ищите Бога. Иисус четко сказал. Просите, и дано будет вам. Ищите, и найдете. Стучите, и отворят вам. Ибо всякому просящему Бог отвечает. Аминь. Свидетельство? Давайте. Да, свидетельство есть да. Наталья Владимировна. Конечно, Но нужно. Не свидетельство, а что-то хочется, знаете, о чем сказать. Вот мы вчера были мы были вчера с такой ситуацией, столкнулись э, по работе. Там пересеклись с женщиной, которая ну, просто э, пришла устраиваться на работу. Вот, и мы там с ней что-то ужинали, общались, и несколько дней как бы были в ее обществе в ее компании. И знаете, вот, какую ситуацию вы наблюдали? Какой вы вывод сделали? Вот э, можно, когда встречаются, допустим, там, украинец и итальянец. И, э, ну, или другой какой-то национальности, там, англичан и немец, да? И вот на разных языках люди разговаривают. Тот на английском, а тот на немецком. И они не понимают друг друга. И им нужен переводчик. Вот представьте, э, так очевидно, ну, я правду говорю, сестры, так было очевидно по ощущениям, когда встретились люди верующие и неверующие. И как будто бы на разных языках. Вот как будто бы вот всем там на, на, ну, на русско-украинском, да, мы разговаривали. И как бы понимаем друг друга, но вот на разных языках. Это различие того, когда человек в вере и человек не в вере. И... Знаете, такое сожаление пришло и желание вот человеку передать эту веру, вот передать эту веру, чтобы Дух Святой стал переводчиком между Аминь. нами, чтобы Он перевел этому человеку, этой женщине на духовный язык вообще смысл жизни, Аминь. понимаете, смысл жизни. Потому что, ну я не конкретно об этой женщине хочу говорить, потому что таких людей много. Это те люди, которые в 50, в 45, в 60 лет не поняли, так и не поняли тайну, великую тайну творения э, Творца, понимаете, которую он открыл э, немногим. Но я верю, что мы одни из тех, кому Он открыл. И что мы сегодня с вами нашли ответ или находим, мы близки к ответу на вопрос, кто я, кто я и какое мое предназначение сегодня. Мы те люди с вами, которые больше не надеются на себя, знаете, мы слушали о жизни этой женщины, и было так тяжело и переживательно за нее, потому что все на своих плечах. Эта женщина как прообраз неверующего человека, которая все на себе, все на себя. Там полно страхов, там полно недоверия, там полно какого-то опасения. Вот даже представьте, четыре дня мы пробыли вместе, человек не смог расслабиться, потому что все ожидал подвоха, все ожидал откуда-то... Э, ну вот ничего не мог поверить в добрые отношения, вы понимаете? Вот человек не может просто поверить в добрые отношения, что есть бескорыстность, что есть любовь, что есть уважение, что есть доброта, что есть дружба, что есть взаимопомощь. И это, конечно, ну... Ну, я не знаю даже, что делать. Нам нужно светить церковь. Аминь, аминь. Нам нужно светить, аминь. понимаете? Нам нужно являть Христа. Нам нужно говорить, нам нужно являть любовь. Нам нужно проповедовать. Аминь. Люди в 50 лет, они... Она говорит, так а как? Что такое вера? Ну, я не верю. Ну, вот докажи мне веру. Ну, как это? Ну, как это? Ну, что должно произойти? Я говорю, ну а как чудеса? Вы слышали просто обычное слово чудеса? Вот чудо. Как можно объяснить чудо? Никак не объяснить чудо. Это сверхъестественное событие. Аминь. Я говорю, я не могу вам объяснить. Я не могу вам объяснить Бога. Ну потому что Бог, ну он необъяснимый. А да? Не он на настолько мире, многогранен, он настолько великий, он настолько, ну он как бы он превыше. Он превыше моих объяснений для вас. Аминь. Я могу только помолиться за вас, чтобы Бог вам открылся, чтобы вы пережили эту благость, милость, эту полноту. В свои 50 лет, чтобы вы пережили эту полноту, эту милость и любовь, ни с не объяснимое чувство, которое тебя наполняет в его присутствии, церковь. Я верю, что многие из вас бывали в его присутствии и понимают, о чем я говорю. Потому что э, вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. В невидимом уверенность в невидимом. И У меня нет формулы, как, где стать, куда подойти, что, что сделать, но нету. Нужно искать. Искать в песне, искать в молитве, искать в чтении, искать в общении с людьми. Просто искать. Поднять руки и сказать, Господь, я хочу жить по-другому. Я устал. Я хочу э, найти в тебе силу. Я хочу найти в тебе эту поддержку и помощь. Ты нужен мне. Я больше не надеюсь на себя, но я надеюсь на тебя. Понимаете? Очень важно сокрушиться, друзья. И мы стали очевидцами вот такой, знаете, сухой жизни у человека. Вот такой сухой жизни, который, которому нужен был дождь которому нужен был Дух Святой, нужна, которому нужна была вода, живая от Господа, которая бы оживила ее сердце, ее душу, ее дух и пробудила к новой жизни. Аминь. Поэтому когда будем же светом этому миру, будем проповедовать и светить для людей, которые еще не с Господом. Аминь. Будем благословенны. Аминь. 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 Знаете, мы прославляли Господа, и были там такие слова, «Я знаю, никогда ты не подведешь меня». Я вот сейчас сижу и вспоминаю местописание, написано в Библии, «Может ли женщина, родившая, оставить ребенка своего?» Написано, что даже если и может, то я не оставлю. Аминь. Говорит Бог. Что даже если женщина может оставить своего ребенка, Бог тебя не оставит никогда. Ты его можешь не видеть в своей жизни. Я его не видел 31 год до того момента, как я не пришел и не покаялся. Я его не видел. Но когда мое сердце открылось, когда эта чешуя с глаз упала, я анализирую свою жизнь. И я помню, что Бог всегда был рядом. Аминь. В тех притонах, в том аду, в тех скорбях, когда я хоронил своих родителей, когда я хотел умереть, когда я погибал на улице, Бог всегда был рядом со мной. Понимаете? Вот как важно понять и оценить вообще то, что Бог благой. Бог, Он благой. Ты в Него не веришь, а Он тебя любит. Ты продолжаешь исполнять, а Он тебя любит. Представьте, как это драгоценно. Но намного же лучше же, правильно, верить в Него и любить Его в ответ. Аминь. Аминь. Давайте помолимся за наши нужды. Халилюя, Отец мой небесный. Я благодарен Тебе, Господь, за то, что Ты благой. За то, что Ты мой Бог и Твоя верность, Господь, она непоколебима, Господь. Бог мой, я благодарен Тебе, Господь, за то, что Ты всегда рядом с нами, Господь. С того момента, мой Бог, как мы открыли свои глаза в этот мир, мой Бог. До того мгновения, когда мы их закроем. Отец Небесный, Ты верен нам, Господь. Спасибо Тебе, Царь Царей, за то, что Ты умер за нас, Господь, Иисус. Твоя драгоценная кровь. Твоя любовь, Господь, которая превыше всякого ума, Господь, превыше нашего понимания, превыше наших, наших э, каких-то умозаключений, Отец Небесный, пусть верой, Господь, примет каждый тебя в свое сердце, Бог мой. И я вижу, Господь, как ты восполняешь наши нужды, я вижу, Господь, как ты действуешь в нашей жизни, как ты заботишься о нас, Отец наш любящий. Ты любящий Бог. Спасибо тебе, Царь Царей, за Твою милость, Господь. Спасибо тебе, Царь Царей, за церковь, мой Бог. За то, что эти люди, Господь, сегодня могут слышать Твое драгоценное Слово, мой Бог. За то, что эти люди сегодня могут видеть, Господь, в нас живого Бога, Господь, в ком Бог будет? В том человеке, которому не доверяли, Господь. В том человеке, которого мир отвергнул, Господь. Сегодня видят Твое... Твое Слово, Господь, слышит Твое Слово, Господь, спасибо Тебе за церковь. Я молюсь, мой Бог, восполни наши нужды по богатству Твоей благодати. И дай, Господь, это дерзновение, желание искать Тебя. Дай, Господь, желание каждому в сердце, мой Бог, искать Тебя во всем, в Слове, в молитвах. Внутри себя Иисус, Ты сказал, не ищите Царство Божие, вон оно там, или вот оно здесь, оно намного ближе. Оно внутри вас есть. Оно внутри нас есть. Царство Твое, Божье, мой Бог, оно внутри нас, Господь. Оно внутри, Господь. Боже, пусть Царство Твое, Божье, проявляется внутри в жизни каждого из нас. Во имя Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Аминь. Аминь.